По одноименной повести Анатолия Рыбакова в 1973 году на экраны вышел трехсерийный телевизионный художественный фильм «Кортик». После его премьеры на киностудию «Беларусьфильм» нескончаемым потоком посыпались письма от поклонниц главного героя Сергея Шевкуненко. Приходили огромное количество писем. И письма разные были. Одна девочка на 5 страницах. То есть я почувствовала, что это такая боль, так болезненное такое вот объяснение любви вот этому Шевкуненко. А другая даже написала, не письмо было, а такая открытка. Леониду Ильичу Брежневу. Помогите, пожалуйста, найти адрес этого Шевкуненко. Через год миллионы зрителей увидели продолжение «Кортика» – трехсерийный телевизионный фильм «Бронзовая птица». После выхода в свет кинофильма «Кортик» практически все дети, все ребята во дворах запели песню красноармейца. «Вслепую пушка лупит, наотмашь шашка рубит, а ворон большекрылый над птицами кружит». А пуля знает точно, кого она не любит, кого она не любит, в земле сырой лежит. Песни, написанные Станиславом Пожлаковым на стихи Булата Акуджавы, тесно связали картины «Кортик» и «Бронзовая птица», режиссером которых стал Николай Калинин. То, что он любил, то и было в этой картине. Вот говорят, смотрите картину, там вот этот художник, да? Вот его любимый Пожлаков. Вот там музыка эта изумительная идет. Вот там точно найдено, вот как в «17 мгновениях весны» вот этот лейтмотив. А здесь тоже найден, если вы помните, заканчивается пронзительной труба. Он очень любил труба. Труба зовет. Там, если вы помните, труба потрясающая, вот звучит эта труба. Но песня просто, она, во-первых, очень легкая была. Ее можно, как у нас говорят, на блатных 3 аккордах, ля, ре и ми, сыграть ее. И плюс еще очень запоминающая мелодия. Поэтому, может быть, она и сразу вошла, так же, как «Пора порадуемся Д'Артаньяну». Это было 2 хита, которые, в общем-то, исполнялись под гитару на всех пионерских слетах, где сидели под гитару, пели песни пионеры. В общем, как бы живо вошла вот эта песня в репертуар. Песни Станислава Пожлакова были необыкновенно популярны. Их включали в свой репертуар ведущие певцы советской эстрады: Эдита Пьеха, Эдуард Хиль, Муслим Магомаев, Майя Кристалинская, Аида Ведищева и многие другие. Песни «Ребята 70-й широты», «Топ-топ», «Песня о добром человеке», «Песня о нежности», «Человек из дома вышел» стали классикой советской эстрады 60-х, 70-х годов. Композитор много работал и в кино. Им написана музыка к 20 фильмам, в том числе «Шаг навстречу», «Пятерка за лето», «Боба и слон». После выхода в свет в 1972 году фильма «Боба и слон» практически во всех пионерских лагерях и в школах запели песню интересную, которую никто даже, может быть, и не знал, как кто ее автор. Где баобабы вышли на слон, жил на поляне розовый слон. Был он снаружи чуточку сер, обувь носил он 100-й размер. Умный тигр и глупый шакал двигались тише, если он спал. Был он снаружи чуть мешковат, добрые уши, ласковый взгляд. Главной песней, которую написали композитор Пожлаков и поэт Акуджава в фильме «Бронзовая птица», стала пионерская песня. Гори, гори, мой костер, мой товарищ, мой друг, мой попутчик. Ты гори, гори, мой костер, мой товарищ, мой друг, мой попутчик.
Пионерская организация учила детей жизни в социалистическом обществе. Кто из советских ребят не помнит волнения, с которым готовился вступить в ряды пионерской организации? Как под звуки горнов и барабанов повязывали алые галстуки. У пионеров были свои атрибуты, законы и правила. Пионер дисциплинирован, лучший в учебе, труде и спорте. Пионер – честный и верный товарищ, всегда смело стоящий за правду. А этими простыми пионерскими истинами наполнен фильм «Бронзовая птица», сюжет которой невыдуманная история. Нужно сказать, что здесь, конечно, важно знать, почему называлась повесть «Бронзовая птица», откуда явился вот этот сюжет, который вдохновил автора на создание этого произведения. Дело в том, что в 1945 году, когда майор Анатолий Рыбаков возвращался с Берлина, он с собой, как каждый офицер, что-то с собой привозил с Германии. Он привез с собой чернильный набор, состоящий из 2 чернильниц, который был, значит, там он был из мрамора, и этот чернильный набор увенчался большой бронзовой птицей. Однажды голова бронзовой птицы надломилась, и Анатолий Рыбаков заметил в своем трофее полость, которая могла служить тайником. Это и побудило автора написать повесть «Бронзовая птица». Хорошая литература-то. Вот потом она какая-то романтическая. Вот это о революции так написано. На самом деле она такой не была. Она была кровавой. А тут так написано детским восприятием. Вот Рыбакову удалось как-то через детское восприятие. Эти все пионеры, это все какое-то, вот это все такое. Августин Милованов из числа тех редких актеров, которым мало подходит слово «играет». Настолько органично существует он на сцене, настолько убедительны все его герои. В «Бронзовой птице» Августин Милованов сыграл художника-анархиста. Анархисты-максималисты не признают власти. К советской власти относимся нейтрально. В опыт не верим, но и не мешаем. Вот так. Вот так. И как-то снимались мы очень без всяких... Для меня трудов не было, потому что вот бывает такое, сразу попадаешь как-то, вот попадаешь, и Коля вообще никогда мне ничего не говорил, ничего мы насчет этого образа и роли не разговаривали, потому что он понял, что я сам все это дело усек. Вот как-то он у меня сразу сложился, этот художник. И он мне до сих пор, я когда иногда вижу это, он мне до сих пор дорог, и как-то теплом от этого веет. Какой-то странный таинственный у вас лес. Почему таинственный? Да так, рассказывают. Какая-то галыгинская гать, какие-то мертвецы без головы. Выдумывают все. Невежественные, некультурные люди выдумывают все. Герои фильма вновь вовлечены в приключения. Они разгадывают тайну старинной скульптуры бронзовой птицы, установленной в усадьбе графа Карагаева, в которой до сих пор живет таинственная дама, по слухам, сама графиня. С этим родом связана легенда, согласно которой граф Карагаев спрятал где-то в окрестностях поместья клад. Среди всех актеров наиболее выделялась действительно и по своему внешнему виду, и по своей судьбе, и по своему характеру, по своей некой экстравагантности Мария Ростиславовна Капнист. Что вам угодно? Будьте любезны, подойдите сюда. Слушаю вас. Рассказывала, как она была репрессирована, сидела в этих концлагерях за свое происхождение графское, она графиня, ну и, наверное, за свой строптивый характер. Шкатулка принадлежит мне. Возможно. Дайте мне ее. Она была человек очень осторожный, она прошла сталинские лагеря. Она родила ребенка в лагерях. Она потом как-то ко мне расположилась и очень много рассказывала о себе. Вот, рассказала мне
про то, как арестовывали ее мужа. Сам Феликс Эдмундович пожаловал. И она вдруг мне говорит: Август, Август, и начала плакать, рыдать. И говорит: это был жестокий, невероятно человек. И я не могу больше. Она очень заплакала. Марии Капнист было 44 года, когда она начала сниматься в кино. Своей выразительной внешностью она привлекала внимание режиссеров. Здравствуйте, бабушка. А тебе-то что надо? Да вот заблудился я, бабусь. У вас не найдется молока? Нет молока. Много вас здесь по лесу ходит. На всех не допасешься. Да вы за кого меня принимаете? Я охотник. То-то и оно. Зверюшки смерть, а вам потеха. Да что ж так зло-то, бабушка? Не зло, а сердито. На самом деле она была веселая, заводная, такая, все время что-то придумывала. Как только перерыв, она говорит: давайте какое-то устроим пиршество, идем в столовую, там заказывается компот, она какие-то истории рассказывает. Она очень много знала. Он за вами следил. Да. Он понимает, что я от него скрываю настоящее место. Он опасный и очень опасный человек. Она сказала, что вы не Виталий. Ваше имя не Виталий, ваше имя Эрго. Эрго. И вот когда самая первая встреча на съемке, на площадке, когда там я ей читаю, она где-то там в окне или на балконе, или на крыльце стоит, я читаю там какой-то документ, что вот принадлежит, кажется, власти советской и так далее, я что-то не помню уже. Она говорит мне, чтобы подбодрить, она говорит: Виталий, Эрго, с вашим лицом идут на подвиг. Я директор Московского детского дома номер 116. Разрешите узнать, кто вы? Я охраняю усадьбу. Прекрасно. Здесь будет организована детская трудовая коммуна. Это было время пионерии и комсомола, объединенных единым духом и идеей, которые нашли отражение в фильме Николая Калинина. Он несет эту функцию такую. Там идея костью не торчит, как иногда говорят, что это всегда пошло, когда слишком ярко выраженная идея, и там вот коммунистическая, там большевистская, там вот все Ленин, там партии и вместе с народом и так далее, этого нету. Но сам дух. Вот Коле Калинину удалось, мне казалось, вот именно, вот как Феллини обладает некой сладостью, передавая утонченный аристократизм. Во многом передать дух эпохи 20-х годов режиссеру помогал оператор-постановщик Игорь Ремишевский. За свою более чем 30-летнюю творческую жизнь он снял 23 игровых картины, среди которых «Саша, Сашенька», «Крушение империи», «Государственная граница» и многие другие. Товарищ капитан второго ранга, корабль прибыл с охраны государственной границы Союза Советских Социалистических Республик. За время несения службы признаков нарушения границы не обнаружено. Командир корабля капитан третьего ранга Ракитин. Вольно! Вольно! Фильм «Бронзовая птица» носит еще и интернациональный характер. Это становится понятно, когда пионеры встречают кубинского и румынскую коммунистов. Их сыграли Николай Крюков и Лидия Гурова. Вы коммунистка? Oh, yes, communist. I Rumen communist. He Cuba communist. America. Yes. Они же ведь как бы строили новую жизнь. Это же первые годы советской власти, когда вот шло становление и так далее. И они вот в этой разрухе, в нужде тоже, потому что и с питанием было плохо, и с одеждой было плохо, и беспризорники были. А они как-то вот были объединены светлой мечтой, что будет хорошо. Они даже не обращали внимания на трудности. И это их сплачивало. И вот Коля и, наверное, режиссеры, ассистенты, они сумели им-то объяснить мальчишкам. Через костюмы, через, наверное, атмосферу, которую он мог создавать. Вот я помню эту сцену у костра, когда они ночью сидят. Слов почти нету, а вот на лице у каждого
ну, почти то, что вот эта эпоха отражается в детском взгляде. Это прекрасно, потому что это были все-таки какие-то навеянные Стивенсоном и, так сказать, вот этими Майн Ридом. Вот, понимаете, какая-то такая вот романтика, такая поиска какого-то, найти что-то там. Ну, они были увлечены этим, и поэтому они не творили зла. Они видят хорошее воспитательное какое-то воздействие от того, что смотрит вот подрастающее поколение. Не бомбежка, там, не зверство какое-то, не всякие там пришельцы, а именно свои дети ищут смысл жизни, находят какую-то радость, участвуют в общем процессе созидания вот этой новой жизни. У них же этот пионерский отряд, они как бы отдыхают и где-то работают в поле, там колоски подбирают, что-то пропалывают и так далее. У них жизнь наполнена содержанием. Атмосфера приключенческого фильма передавалась и юным зрителям, которые с нетерпением ждали очередную серию фильма «Бронзовая птица». Разве это не талант режиссера сделать такой фильм, который без времени? Он настоящий. Вот. Калинин был настоящий. Понимаете? То есть он был настоящий, не фальшивый. Он такой, каким его родители на свет произвели. Он так жил, так дышал, так делал свое кино. Поэтому так вели себя эти дети. Скажи, а не попадался вам здесь, в усадьбе, совсем незнакомый человек? Мужчина средних лет, не местный житель? Как будто нет. А тебе? Никаких посторонних здесь нет. И вообще, какое это имеет значение? Лодочник есть, парни в лесу есть, все ясно. Обожали его, любили. Это был просто, ну не знаю, прямо папа. А Шевкуненко вообще отца не было. Поэтому он так трогательно относился к этому Сереже, любил его. Очень хорошо относился. А если вот с добрым сердцем смотреть, то это увлекает, это интересно, и интрига тянется, и дети хорошие такие. Сами дети облагораживают взрослых зрителей, которые смотрят этот фильм. Вот я сижу перед телевизором, и то, что как дети это делают, как они разыгрывают, как они переживают, как они стремятся к какой-то там цели своей и так далее, они на меня облагораживают. Я как бы тоже немножечко вот становлюсь такой же, как они, хорошими. Отвоевали усадьбу. А как же старуха? Я ей предложила работу у нас в коммуне. Если хочет, пусть остается. Она просила нас не заселяться до четверга. Четверг послезавтра. Один день мы можем подождать. А почему до четверга? Зачем ей нужен завтрашний день? Говорит, хочет убрать какие-то свои вещи. Да? А что тебя смущает в этом? Да так, ничего. Вот я когда смотрю эту картину, я вижу Калинина. Ну, представляете, они совершенно разные. Калинин был блондин с рыжей бородой, голубенькие глазки, а Сережа брюнет, да. Но они так были похожи, потому что Калинин столько в него вкладывал, что это был маленький Калинин. Вот я всмотрела, это просто потрясающе. Главные герои фильма играли настолько убедительно, что трудно было поверить, что их озвучивали актрисы-травести. Славка говорил голосом Надежды Подъепольской, Генку озвучивала Агари Власова, а Ярослава Турылева – Мишу Полякова. В правом верхнем углу рисунок бронзовой птицы. Сам он обозначает всего лишь графский герб. Все в порядке, можно хоть сейчас отправляться за кладом. В порядке. А что обозначает один? В каких единицах? В верстах. Раньше все обозначали в верстах. И в аршинах, и в саженях. Чудак ты. Если бы в аршинах или в саженях, тогда бы это было рядом с домом. А здесь нарисован лес. А лес отсюда как раз в 4 верстах. Если мы будем
с вами сейчас говорить о судьбах героев, главных героев этих кинокартин «Кортик» и «Бронзовая птица», то, конечно, нужно сказать прежде всего, что, к сожалению большому, ни один из них не связал свою жизнь с кинематографом. Игорь Шульженко, интеллигентный и правильный Славик, не закончил ни одного из институтов, куда поступал, но зато научился мастерски класть плитку, чем и зарабатывал на жизнь. В 2009 году его не стало. Я не могу понять, куда они убежали. В Москву, к своим мамашам. Лагерь пока бросать нельзя. Попались бы они мне сейчас. Ух. Владимир Дичковский, сыгравший Генку, полюбил профессию актера и даже поступал в Минский театральный институт. Но, к сожалению, там случилась неприятная история. То есть, когда он сдавал экзамены в театральном факультете, в приемной комиссии сидел один из членов комиссии. Это оказался Юрий Владимирович Сидоров, тот, который, по иронии судьбы, сыграл следователя в фильме «Кортик», который прекрасно сдал эту мальчишку. И он выступил с предложением не брать Владимира Дичковского, потому что он уже как актер состоялся, его учить ничему не нужно. Ему отказали. Владимир Дичковский уже более 30 лет работает водителем-экспедитором. Самая тяжелая и трагическая судьба была у Сергея Шевкуненко, сыгравшего Мишку Полякова. В свои 16 лет он по глупости ввязался в драку и попал в колонию. А дальше уже было 6 судимостей, в результате которых Сергей сделал карьеру в криминальном мире и среди уголовников получил кличку «Шеф». А в среде работников милиции, которые еще помнили его о его прошлом, о том, что он снимался и был юным киноартистом, в фильме «Кортик» ему дали кличку «Артист». Я вот слышал о этой страшной судьбе его. Вот это его довело, вот это лидерство, быть первым, во что бы то ни стало быть первым, вот это иногда плохо кончается, плохо кончается. Это чувствовалось. Он такой был независимый. В феврале 1995 года Сергей Шевкуненко вместе со своей 76-летней матерью был убит у себя дома при невыясненных обстоятельствах. Не менее трагически сложилась и судьба режиссера фильма Николая Калинина. Он был на пределе своих возможностей. Вот, было тяжело очень. Знаете, все-таки снять 6 серий за год, это было очень тяжело. Да еще дети, знаете. И может быть, это не то, что он хотел снимать в такой расцвет. И, может быть, он чувствовал это вот приближение смерти, и вот снимать этот детский фильм, понимаете. Ему где-то и скучно было, наверное. Я так думаю, потому что он иногда говорил, у него так текли слезы, и он говорил: скучно. Это вот работа, это мотор, это план этот все. Вот так вот со слезами, вот это вот. Думая о другом картине, о другой, потому что он сказал, что моя семья должна быть обеспечена, я должен засесть за сценарий, а это так. Вот это так, а это было уже последнее. Я даже захожу на площадку, и Калинин с обидой говорит: вот, все готово, все прекрасно работают, вот и чего он так ругается, и плачет. Я же скоро умру. И насколько это было так откровенно и естественно. Он знал, что он умрет, и у него дед его жил 103 года. И он говорил: я тоже буду жить долго. А иногда мы шли по улице, он говорил: и ты меня будешь хоронить. Вот какая-то тайна. Вот что он предчувствовал, это была очень странная вещь. Он все время на эту тему говорил, что он скоро умрет. Закончить фильм «Бронзовая птица» Калинин так и не успел. Съемки картины завершил Александр Карпов. Николай Калинин ушел из жизни в 36 лет, оставив после себя легендарные, любимые многими поколениями, культовые приключенческие фильмы «Кортик» и «Бронзовая птица».